Всем привет! Видосик о моем камине в стиле лофт, как я его назвал, поскольку он из кирпича старинного. Кирпичик это столетний. У нас его тут под ногами много. Цель была сделать камин именно из такого кирпича, чтобы это было дешево, сердито, антуражно. Вот такой вот получается каминчик. Делается он у меня без особых премудростей. Что-то высматриваю на ютубе, где-то что-то почитаю, где-то с кем-то посоветовался. Ну вот, посредством подручных инструментов, подручных материалов. Все БУ. Внутрянка тоже БУ. Тоже собрана на старом разрушенном заводе. Каждый кирпич, конечно, приходилось чистить. Но помудохаться надо. Вот здесь по бокам еще надо вот вставочки сделать. Не хватило кирпичика. Решеточка такая. Название мотоклуба «Стальной Меридиан». Здесь отсек под дрова. Вот. Ну вот макушечку такую, оконцовку сделал. Почему-то вот в голову такая пришла мне идея, именно так закончить захотелось. Именно так и закончил. Ну, поначалу, когда строить начинал, казалось все, что будет легко. Ну, а когда начал уже клеить, понял, что с каждым кирпичом нужно, конечно, обходиться, потому что они горбатые, жопатые. Всем привет! Видосик о моем камине в стиле лофт, как я его назвал, поскольку он из кирпича старинного. Кирпичик это столетний. У нас его тут под ногами много. Цель была сделать камин именно из такого кирпича, чтобы это было дешево, сердито, антуражно. Вот такой вот получается каминчик. Делается он у меня без особых премудростей. Что-то высматриваю на ютубе, где-то что-то почитаю, где-то с кем-то посоветовался. Ну вот, посредством подручных инструментов, подручных материалов. Все БУ. Внутрянка тоже БУ. Тоже собрана на старом разрушенном заводе. Каждый кирпич, конечно, приходилось чистить. Ну, помудохаться надо. Вот здесь по бокам еще надо вот вставочки сделать. Не хватило кирпичика. Решеточка такая. Название мотоклуба «Стальной Меридиан». Здесь отсек под дрова. Вот. Ну вот макушечку такую, оконцовку сделал. Почему-то вот в голову такая пришла мне идея, именно так закончить захотелось. Именно так и закончил. Ну, поначалу, когда строить начинал, казалось все, что будет легко. Ну, а когда начал уже клеить, понял, что с каждым кирпичом нужно, конечно, обходиться, потому что они горбатые, жопатые. Так вот, с каждым кирпичом приходилось, конечно, ковыряться. Еще придется поковыряться, потому что это не оконцовка. Еще надо будет с ним поработать. Подшлифовывать, почищать, потому что они где-то с цементом, где-то грязные, где-то кривые какие-то там, то есть где-то подтачивать приходилось. Конечно, с ровным кирпичом было бы гораздо проще.
Ну, зато эффект мне нравится, как бы вот сам. Покрываться он будет специальным составом, типа лака для камня или там мокрый камень, как там они называются, не знаю. То есть он оживет внешне, он будет как бы уже живой такой цвет. Ну, сейчас покажу, что у меня располагается сверху. Вот она внутряночка. Тут еще не доделано. Здесь будет труба на заужение сейчас идти. Самодельный флянец будет стоять, металлический, уже с задвижкой, чтобы можно было открывать, закрывать трубу, чтобы не вытягивало воздух. Вот. И сверху уже будет одеваться, на этот флянец с задвижкой будет одеваться труба из нержавейки. Сэндвич труба. Вот. Ну и здесь будет, конечно, полка перекрываться. Внутри будет заполняться все вот таким вот утеплителем. И полка будет перекрываться. Будет торчать только флянец металлический с задвижкой. Пойдет наверх труба из нержавейки. Сейчас покажу. Труба пойдет от камина наверх. Там будет делаться дырка. И будет выходить наверх труба из нержавейки. Диаметр внутренний 250. Далее эта труба будет выставляться каркас из профиля и чем-то будет зашиваться. То есть, чтобы можно было облицевать плиткой. Там, ну, скорее всего, не плитка будет. Я думаю, наверное, возьмем такой же кирпич и будем спиливать с него горбушки. Я этим уже занимался. Дело такое тоже нудное, но зато стоящее. Вот. Ну и будем облицовывать, чтобы смотрелось, как будто это цельная труба идет. Из кирпича, то есть. Почему не хочу делать трубу из кирпича? Потому что здесь теплые полы. Значит, здесь не предусмотрено было, что изначально при строительстве, что будет стоять камин. Камин, он очень большой вес имеет. Есть опасения какие-то насчет пола. Вот, поэтому хватит на этом тяжести уже, как говорится. Поставим нормальную трубу из нержавеечки. Сделаем самодельную задвижку. И аккуратненько ее облицуем. Вот. Ну, вот такие вот дела, в общем. Что по внутрянке? По внутрянке у меня сделано притока. Вот отверстие. Это приток воздуха с улицы. Здесь тоже одно. Здесь одно отверстие, здесь два сделал. Ну так просто получилось. И еще по бокам вот тут щели между облицовкой. Вот здесь тоже выходит воздух. Вот. Здесь тоже выходит воздух. То есть между вот этим кирпичом и вот этим, там сзади все воздушное пространство. Примерно вот такое расстояние. Задвижка открывается воздуха у меня вот здесь. То есть камин, сзади камина сделана вот такая вот ручка у меня. Я с фанеры сделал ее и накрепко прикрутил. То есть я тяну ее. Все. Задвижка открыта. Пошел воздух. Сейчас у меня вовнутрь топки. Вот, я даже чувствую его. Пробовал, кидал уже бумажку, загоралась, горит, будь здоров. Ну, после того, как прогорела печка, естественно, берем и аккуратненько задвигаем ее на место. Здесь у меня стена, это каркасное здание. Значит, я проделал сзади отверстие в стене. Туда встроил эту самодельную такую задвижку. Вот. Которая входит уже как бы в стену камина сзади. И при открытии подает воздух в топку. Ну, вот сзади еще сделал такой лист, прикрутил, не горючий.
асбестовый. В принципе, он там, может, и не нужен будет, скорее всего, не нужен. Ну, на всякий случай я прикрутил. Вот. Что еще? Ну, значит, здесь по задней стенке сделан зуб каминный, все как положено. То есть задняя стенка не прямая, она с уклоном. Сейчас покажу внутренность. Вот так выглядит изнутри. Вот он, видите, уклончик пошел и плавно загибается туда. Ну, там уже будет труба идти. Вот так вот. Для чего нужен каминный зуб? Тот, кто имел дело с каминами, знает. Для того, чтобы динамика дыма была такова, чтобы он плавно уходил в трубу, а не вываливал наружу. Хотя кто-то делает даже и без него, говорят, никаких проблем. Но я не стал рисковать, делаю первый раз. Поэтому решил соблюсти все эти правила. Сюда планируется еще сделать крепежик, на котором будет кочерга висеть, там совочек. Может быть, еще какие-то декоративные элементы сюда поставлю, сюда из металла. Ну, в общем, это посмотрим. По ходу пьесы что-нибудь сообразим. Вот. Ну, что еще сказать? В общем, еще я сниму следующий ролик. После того, когда уже сделаю трубу, расскажу поподробней и испытаю. Сейчас испытывать толку нет, потому что все здание будет в дыму. Я уже испытывал. Дыма очень много. Вот, поэтому вот такой каминчик. Многие меня спрашивают, а почему ты не сделал закрытый камин со стеклом? Ребята, все очень просто, потому что весь прикол камина с открытой топкой в том и заключается, что это костер в доме. Это не обогревательный предмет, как бы, которым нужно отопить помещение. Это просто костерчик в доме, чтобы получить стопроцентный эффект от огня. Дровишки горят, щелкают. В принципе, когда костер горит, этого достаточно, чтобы нагреть на какое-то время помещение. Ну и кирпич там тоже, конечно, разогревается. Но КПД, конечно, не то, как у камина с закрытой топкой. Там идут уже специальные печи, которые встраиваются вовнутрь. Их цель такова, чтобы помещение было прогрето, чтобы дать максимальное КПД. У меня же задача другая. Сделать вещь, которая будет передавать все ощущения настоящего живого огня. А это, поверьте мне, очень многого стоит. Когда у тебя горит костерчик, щелкают дровишки, немножечко пахнет дымком, это очень здорово. Поэтому я вожусь с ним уже не знаю сколько. Когда начал возводить, вот низ сделал, понял, что я вписался в конкретный геймер, но обратной дороги уже нет. Либо это останется памятник здесь на веки вечные, либо нужно завершать проект. Поэтому будем завершать. Вот. Ну, в принципе, все, что хотел сказать, сказал. А, да, еще, может быть, деревянные какие-то элементы вот по этой кромке пущу. Может быть, снизу еще что-то сделаю. Посмотрим. То есть, когда я его доделаю,
Может быть, еще дерево прибавлю, а может быть и нет. И еще у меня вот такие кирпичи есть старинные с надписями. Вот один я вмострячил. Может быть, где-то еще как горбушками отпилю, может быть, встрою какие-то надписи. Ну, это может быть, может быть. Посмотрим. И самое главное, что еще приносит мне удовлетворение, скажем так, то, что этот камин обходится просто в копейки. Просто копейки. То есть я только покупаю готовый ЦПС, а если делать цемент с песком, это будет еще дешевле. Ну, просто неохота замесы делать. Сейчас зима на дворе. Песок надо где-то брать. Поэтому я покупаю просто ЦПС, миксером в баке мешаю. И все, мешочек ЦПС на сегодняшний день стоит 120 рублей. Вот. Поэтому здесь, в этом камине, практически только раствор. Ну, решетку вот заказал еще у кузнеца. 1000 рублей она обошлась. Вот. В принципе, все. Ну, еще раствор брал для топочной, для топки высокотемпературной. То есть, это просто копейки. Все остальное это уже делают руки. Люди платят сумасшедшие деньги для того, чтобы такие камины у них дома стояли. А здесь это обходится просто в копеечку. Дешево и сердито, как говорится. Вот. Ну все. На этом все. Всем пока. Ждите продолжения, когда будем запускать. Счастливо.